Эта история началась в начале марта, когда, по воле случая, уже на выходе из ветклиники волонтер услышал разговор мужчины с врачами. Мужчина интересовался, что ему делать с кошкой, живущей на даче, которая буквально приползла на последнее кормление, волоча задние лапки. Всю зиму пожилой мужчина несколько раз в неделю ездил кормить оставленных хозяевами на дачах кошек. В любую погоду, в дождь или метель, пенсионер ездил на дачу и возил брошенкам еду. Получив консультацию о том, какое обследование необходимо кошке, мужчина сник уже собрался уходить. И в этот момент к нему подошла девушка-волонтер и сказала: «Везите кошку. Мы ей поможем». Так и началась эта чудесная история одного спасения. Уже через несколько часов мужчина с белоснежной красавицей с изумрудными глазищами был в клинике. Обследование показало, что у малышки поврежден позвоночник и время для лечения скорее упущено. И вот одна из кошечек приползла к дому мужчины на передних лапках, волоча по снегу свое тельце. Сам мужчина не знал, да и кошечка сказать не могла, как давно с ней приключилась беда. По словам врачей, кошечке был необходим специальный уход. Каждый день ей нужно было помогать ходить в туалет, выполняя определенные манипуляции, потому что самостоятельно она это делать не могла. Также, помимо медикаментозного лечения, кошечке требовался массаж задних лапок, чтобы держать мышцы в тонусе. Шли дни. Первый, второй, третий, пятый, седьмой, а зеленоглазая красавица так и ползала на передних лапках по боксу стационара и также не могла самостоятельно сходить в туалет. Динамики не было. Что делать? Как быть? А кошка с такой благодарностью заглядывала в глаза тем, кто приходил ее проведать. Она подставляла голову под руку и ласково тихонечко мурлыкала. Сколько в ней было очарования, нежности просто не передать словами. И вот в одно из посещений волонтеры не поверили своим глазам, кошечка неуверенно встала на лапки. Как такое могло быть? Ведь шансы были мизерные, а красавица стояла на задних лапках и, как и раньше, ждала ласки, подставляя свою голову под ладонь. Нашу радость невозможно было описать словами. Врачи клиники, увидев такую динамику, с огромным энтузиазмом продолжили делать массажи. Все чаще к ее боксу стали приходить и другие работники клиники, чтобы посмотреть на это чудо. А кошечка купалась во внимании, ласке и любви. С каждым днем увеличивалось время, которое проводила красотка, стоя на задних лапках. Медицинская помощь была больше не нужна. Красавицу забрали на домашнюю передержку. На передержке кошечка получила ласковое имя Майя. Она, как никто, знает, что путь к счастью не близкий, и он венчается огромной работой над собой и терпением. В домашних условиях кошечка преобразилась словно по взмаху волшебной палочки. Зимняя шубка, хоть и теплая, но пыльная и свалявшаяся в колтуны, была старательно вычесана. Майя приняла ароматную ванную и стала просто невероятно белоснежна. Майю можно сравнить с настоящей примой балета, до чего же она прекрасна. Легка, словно перышко, стройна, словно лань. А вскоре для Майи нашелся человек, который вознаградил красавицу за все ее страдания своей любовью и душевным теплом.